Вон сзади освещено. Уже не видно сзади ничего. Что, пойдем? Камеру пойдем. Не трогай, не трогай. Я облокачиваю мотоцикл, слышу сначала такой звук дзынь, потом стою, смотрю на байки наши, понял? И слышу так. Чук, чук. Кто-то ходит, Сэм? Кто-то ходит. Где кто-то? Вы ебанут? Где он? Он прям сзади нас. Сзади. Там были шаги, я клянусь. Здорово всем! Сегодня у нас вторая часть с нашей заброшкой, ребята. Как вы видите, на улице уже полная ночь. Сейчас на часах 21:43. Меня радует то, что все максимально серьезно относятся к этому видосу, потому что мы долго собирались. Мы заказывали оборудование, сейчас я вам его покажу. И сегодня у нас один новый участник, можно сказать, видоса. Это Максимка. Максимка, ты снимаешь? Здорово, пацаны. Вот. Сегодня у нас Максимка еще с нами, короче, получается. Артурик и Давид, который держит трубу, чтобы она сильно не шумела. Короче, ребята, я не знаю, что получится. Надеюсь, вы поддержите видос, поставите лайк, напишите комментарий. В конце концов, подпишитесь на канал. Что ты от сегодняшнего видеоролика ожидаешь, от сегодняшней вообще ситуации, то, что мы ночью, level up уже, ребята, level up канала, мы ночью все вместе собираемся, едем на заброшку, такого не было. Да, конечно, за нами гнались шакалы и буйволы, но это было не запланировано. А сейчас мы запланированно едем в приключения искать на свою задницу. Я думаю, что будет очень страшно, так как я никогда в жизни не бывал в каких-либо заброшках. И могу пожелать нам всем удачи и снять годный контент, который вам залетит. Давид, который держит трубу. Многословить не буду, короче. Здоровья вам, вашим родителям. Поехали кататься. Мы не едем кататься. Мы едем кататься, ребята. Это заброшка, это фигня, понял? Там вообще ничего страшного нет. И тут, знаешь, моменты из видео сейчас. Кто-то ходит, Сэм? Кто-то ходит. Где кто-то? Вы ебанут? Что за хуйня? Не можете объяснить? А вот это оборудование я заказал специально для этого видеоролика. У нас тут получается два достаточно мощных фонарика, два повербанка на дофига миллиампер-часов, чтобы мы, если что, могли наше устройство заряжать и оставаться на связи. И самое главное, это вот такие вот рации. Санечка, ты снимаешь? Он снимает, Санечка. Все, брат, так что ставь лайк и начинаем контент. Это Максимка, и он уже поставил лайк, так что тоже поставь лайк и подпишись, и комментарий напиши. А мы выезжаем. Ну все, ребят, обратного пути нет. Ребят, на улице еще и дождь идет, вообще по кайфу. Так, ребят, мы уже подъехали. Вон пограничная зона получается. Короче, сейчас, пацаны, мы делаем бесшумно, не газуем, то есть лишний раз ничего, вниманием привлекаем, все-таки это погранзона, мы все понимаем. Все, сейчас вот заезжаем в лес, по той дороге вон туда едем, и все, уже упираемся в заброшку. Там останавливаемся, все сразу мотоциклы паркуем, достаем оборудование из рюкзаков, раздаем рации. Пожелайте нам удачи, пацаны. Да, пожелайте нам удачи, а мы погнали. Бля! Пацаны, я падаю! Пацаны, мы в дерьме просто! Так, подъехали, ребят, с заброшки. Пацаны, мне уже очень сыкотно, очень. Самое главное, сейчас расскажу, что, ребята. Короче, из-за того, что дожди, уровень реки поднялся. И здесь вокруг все затопило, короче, получается. Кто-то ходит, Сэм? Кто-то ходит! Где кто-то? Вы ебанут! Блин, он прям сзади нас! Сзади! Вы ебанутые! Я, бля, буду! Самое тоже слышу. Кто ходит? Вы, блядь, вы прав? Самый серьезный. Самый серьезный. Что за хуйня? Не можете объяснить? Самый серьезный. Кто ходит, блядь? Дайте Там договорю. шаги внутри нас. Дай договорю. Серьезно? Пацаны, вот, сейчас точно напишут, какую-то подставу нахуй делаем. Я тебе клянусь, я стою. Сначала облокотил свой байк. Так, подожди, сначала к зрителям нахуй. Мы все-таки видео пишем. Смотри. Ребята, клянусь, Все достаньте нахуй. Давайте уйдем. клянусь всем, что у меня есть. Вот клянусь. Ни такого мы не планировали. Чтобы здесь кто-то был. Вот клянусь, мы ничего не знаем. Да они не поверят. Короче, смотри. Я клянусь, не вот. поверят. Мария, снимай. Смотри. Что?
Не, я делал фонарик, он говорит, точно хуять. Макс, закрой портфель. Блядь, Давайте как нам сейчас как минимум мотоцикл нужно забрать? Да. Подожди, стой. Внутри ходят. Кто ходит? Ходят, кто-то смотри. ходит. Я облокачиваю мотоцикл, слышу сначала такой звук дзынь, потом стою, смотрю на байки наши, понял? И слышу так, чук, чук, по мокрому там кто-то шагает. Так может это звук? Корова или собака? Да нет. Звуки человека так. Пацаны, ну это пизда, вот они реально... У нас всегда в видосах какая-то хуйня происходит. Ребята, вот они уже, наверное, задолбались. Кто-то за нами шакалы, то еще кто-то. Они, наверное, уже не верят. Да хоть у меня камера все время включена была. Ты Может, снял слышно что-нибудь? было, Ну, да. бля, GoPro Пацаны, темный. я предлагаю, скажу. я Давайте. предлагаю скинуть портфель, чтобы если что, у нас мы налегке съебались нахуй. Нет, я предлагаю вообще туда не подходить, уйти, подождать до утра, потом прийти туда. Я не Бля. знаю. Неужели ты Пацаны, дайте я хотя бы Да, фонарь клянусь, вытащу. там ходили, клянусь. Блять, я вот больше всего переживаю, что нас просто зачморят в комментариях, что мы какие-то, блядь, хуйню всякую снимаем. Очкошники? Да. Да Потому нет, что мы братан. сами все все придумали. Маму, да, я бегу. Я Вот давай чисто вот на принцип, понял? Вот чтобы так не говорили, сейчас подойдем туда и еще послушаем. Нет, ну не надо тут. Я просто хочу поклясться перед своей камерой, перед своей аудиторией, которой я никогда в жизни не врал. Вон, никаких, стой, посвети туда в сторону. никаких букмекеров не рекламировал. Вам хочу сказать, клянусь, если бы я вас хотел обманывать, я бы вас обманывал очень даже красиво. Но я не хочу этого делать, потому что я сам по жизни достаточно честный человек. А кто не верит, те идите на просто. Ребят, слышите? Я вам серьезно предлагаю сейчас Ну, не оставить здесь портфели. надо, не надо подходить, серьезно. Ты думаешь, я без портфеля быстрее побегу? Это все может быть, это все может быть. Да что Или ты? пошлите на серьезе уже туда, маму. Бля, можно, конечно, принцип включить и просто ебануть. Просто на принципе нахуй, четвером, ребят. Самое стрёмное то, что я даже не понял, что вот вы пацаны Я поняли. бегу, я разговариваю с Махани, понял, только приехал, говорю, мать, вы начинаете бежать, я сзади остался, понял? Я стою сзади, вы начинаете бежать. А я вообще не понял, Я чего мы бегу, бежим. говорю, мам, все хорошо, давай. Я на камеру что-то говорил, я даже не понял, я даже не помню, что я говорил. Что-то рассказывал на камеру ребятам, и вот начали убегать. Самый прикол в том, что мы хотели пранкануть моего брата. Меня? Вот, да, мы взяли с собой колонку, чтобы зайти туда побыстрее тебя, включить, Вот вы суки, блядь. включить плач и убежать оттуда. Но я вам клянусь всем, что есть, чтоб я сдох, если я вру, там были шаги. Я клянусь. То есть вы хотели еще меня пранкануть, да, Но сука? это ни хера не У нас пранк. колонка у Макса в кармане, покажи ее. Вот вы суки. Держите вот короче. так, Варский, я оденусь. Пойдемте, пацаны, короче. Ну не надо. Пошли на. Пойдем, Артур, у нас выхода нет, мотоциклы там. Мы уже все... Уже все промокли, блядь. Да, мы уже все мокрые. Бля. Пацаны, давайте шлема оставим хотя бы, чтобы, блядь, легче бежать было. Да я убегу и со шлемом, если мне страшно, я спортсмен. Где шаги были, пацаны, как? Все фонарики включили? Да. Артур, ты в руку возьми, ты этим со шлемом как будешь убегать? А куда мне шлем? Пуста? Да. Самый прикол здесь включать нельзя. Это даже зона пограничная. Да, пограничная зона, это и Тихо. вообще. Слышал? Нет. Да. Пацаны там работают эти. А мне кажется, это... Тише, тише. Слышали? Что за звуки, блядь? Кажется, это вода капает. Нет, вода капает. вода не может так капать вроде. Она... Металл, у меня мурашки пошли, блядь. Чуваки, давайте посмотрим вот здесь. Кстати, Вот так, вокруг. Пацаны, надо так оглядывать. а самый прикол то, что, ребята, мы внутрь не заходили. Мы в тот раз, помните, как мы снимали? То есть мы внутрь не зашли в заброшку. Мы не знаем, что там. Здесь. Надо с собой нож взять. Да, у нас оружия, кстати, вообще нету ни холодного, ни горячего, ни среднего. Ни сырого, ни вареного. нахуй. Просто звук реально странный звук, как будто кто-то там топает, ребята. Может, как-то это вода, ну блин. Как будто кто-то лопатой вот так, знаешь, что-то щиркает. Да. Да, лопатой как будто. Смотрите, в 360. Вот это единственный, получается, проход, как пройти назад. Здесь дверь закрыта, и вот сюда только. Давайте поближе подойдем, чтобы звук может в камеру передать, чтобы было понятно. Как будто, ребят, знаете, когда вы в огороде копаете тяпкой и бьете по шиферу, и которые грядки Да, делаются. да. Вот примерно Как вот будто по такой бетону звук. чем-то бьешь. Здесь кто-нибудь есть? Блядь, давайте обратно, пацаны, у него без вытечет. Макс мотик уронил, пойдем. Бля, пацаны, давайте не паниковать так.
У него мотик упал. Че, Макс, там есть звук? Прикол, знаешь, что меня смущало? Я до конца думал, что это вода, пока я не сказал «Эй!» прям туда, понял? И резко как будто так тук-тук-тук, Да. и съебался. Совпадение может быть, совпадение тоже может быть. Может быть, братан, И но всё. не настолько сильное. У нас каждое видео какое-то совпадение. Люди думают, мы реально какие-то дебилоиды, которые по основу снимают. Слышишь, во-первых, вода не может так быстро капать, согласись. Да, она как-то переливается, там, наверное, какая-то емкость, я не знаю что. Да, она наполняется и Да, да, как будто какое-то ведро наполняется. Да. И хоп, и резко. Давайте Пацаны, мы идем палки или нет? хотя бы. Да. Нет, да не надо идти долго. Да иди нахуй. Давайте по палке возьмем в руки. У меня палка, это моя камера, это вот моя ютубовская аудитория мощная. Если что, вами, ребята, как ему дам по голове, что там есть. Пацаны, короче, мы сейчас проходим, и сразу будет понятно, это что это, кто-то живой или нет. Да. Прикиньте, корова, я умру там. Я убегу. Потому что я не успею понять, что это корова, и уже умру. Давид, ты с палкой уже? Аккуратно в глаз никому не воткни. Самый, я очень боюсь. Пацаны, у кого широкий фонарик, идите назад. Да вон сзади, почему? Не видно сзади. Вот здесь. Здесь, да, вот здесь. Дайте большой. Перестал. Перестала? Идем, давайте уйдем. Блядь, оно перестало. Куда? Оно перестало. И что, теперь уходить? Ты что гонишь, если это была вода, она постоянно капала бы. Да, это пизда. Что? Дайте ребятам делаем. Замок сломан. Ничего не. Вот, слушайте, ребята, тише все. Это я. Когда отходит один, отходит все, и начинается паника. Да, не надо отходить. Артур назад нас всех тянет. Да, морально, блядь. Да. Если реально думать, то кто ночью будет, блядь, в заброшке работать? Ничего у меня нет. Тише, пацаны. Эй! Блядь, нахуй ты меня пугаешь. Вода. Вода? Не, воду слышно, да, она там всегда текла. Тихо, пожалуйста. Да, пацаны, мы обосрались. Там подвал. Или что это за яма? Это водокачка, наверное, сама, это не подвал, брат. Макс вообще самый смелый такой. А блин, если бы не звуки, то ладно, мы бы сами себе что-то выдумали, но звуки же были. Что, пойдем? На камеру по-любому. Вон там клетка. Пойдем в Клетка какая-то. Но Короче, вот это, где шум был, и предлагаю вот это отдельные комнаты. Вон она разделена. Вот здесь отдельная дверь, вот здесь другая, и вот стена. Что, пойдем? Вот сюда тоже кто-то светите, пацаны, всегда, пожалуйста. Куда, сюда сейчас войдем? А что, нет? Давайте, Не, давайте оттуда. давайте вон лучше туда, наверное, зайдем. В окна светите сразу. Дайте я вперед пойду. Давай, давай. Артур, ты назад свети. А, нет, подписывай. Назад свети, Артур, ты и вот так иди спиной. Знаешь, что самое прикол в том, что мы хотели тебя напугать само. Да, вот вы суки, вы еще меня хотели напугать. И сами в итоге обосрались. Бокса увидел. Клянусь, ребята, после того видоса, который я здесь снял, мы здесь не были, и мы внутрь вон не заходили туда, вон, откуда звук и все так далее шло. Только вот здесь я чуть-чуть внутрь зашел, снял концовку видоса, вот прям вот здесь, чуть-чуть в прихожей. Зачем мне сзади? Иди снимай. Помнишь, что ты сказал сам? Помнишь сам? Да, что ты сказал? Когда будешь, то она будет сзади. И мы не сможем никуда больше съебаться. То есть она будет держать. Ну, в лес уйдем, в лес нам ближе, там шакалы хотя бы. Самое еще обидное то, что нам сейчас будет холодно, и мы даже не сможем костер делать, потому что дождь был. Я потел.
Ну чё, сука? Стой, дай-ка с ним попрошу, ребят, не види вперед. Дай-ка с ним сам, стой. Как тебе, братан? Вот клянусь, просто мне самое, вот я уже 500 раз сказал, но не поверят, понял, то, что мы я нифига не сделал, вот, чтобы это было. И вот и пацаны, то есть вы меня хотели напугать, Да. колонка, это другая тема, это вот после всего этого мне сказали. А вот то, что это сейчас произошло, типа вот этот звук, не звук, и то, что мы начали убегать, и у меня сразу вот Ребят, тот страх, который с шакалами был, понял, типа сразу он, вот, ну, мандра. У меня вот говорят, это аллергия, которую у меня сейчас понял, она из-за стресса и бывает. Я примерно посчитал, когда у меня она началась, это было в то время примерно. Что? Классный рисунок. Глаз? Ебать, я обосрал. Вот в то время у меня эта аллергия началась примерно, как и вот шакалы за нами погнались, я стрессовал, короче, ну испугались, нифига себе. Назад, назад. Углы, да, углы чекают. Да. Назад отсюда все не только. А потом не в глаза слышно. Тут что, бомжи живут? Вова. А если здесь труп? Реально, вдруг какой-то труп бомжа. Я умру, у меня это будет стресс на всю жизнь. Это первый у нас серьезный опыт заброшки, пацаны, считающийся. Ночью мы идем, заходим. Давай, давай. Макс, ты вообще прям волк, я иду последний, пропустите меня тоже, подумают, цикло какое-то. Аккуратно на провода не наступайте вообще. Тише, пацаны, звук. Не трогайте ничего. А, подождите, здесь даже двери нету между той комнатой, где шум шел. Сука, это разные комнаты, ребята. Это получается вот за этой комнатой уже шел весь шум, который вот вы слышали. Блин, ночью это вообще другое дело. Блядь, для меня капнуло. Ну как по полу фонарика. Это что за дыра? Блядь, аккуратно, попали, Короче, ребят, мы устанавливаем везде фонари. Вот здесь типа один. Вот здесь, чтобы он туда светил. Вот это один в сторону леса, ну, чтобы примерно мы что-то видели. Вдруг, ну, что-то, что подойдет, чтобы мы хотя бы увидели. Так, всем временем уже время 11 часов. И напишите, ребят, сейчас, что это тоже не очково, вообще не очково. Вообще это все фигня, то, что это вообще не очково. Напишите, пожалуйста, это в комментариях. Потому что под прошлым выпуском некоторые писали, типа, да что за эта фигня, типа, вообще не страшно. Ну да, вы же по камере судите, то, что камера передает. А когда вы находитесь здесь, ваша душа, ваше тело находится здесь, и вы понимаете, что если что, вы тут. То есть вы не проснетесь и не окажетесь у себя в постели, вы окажетесь здесь, потому что никуда вы не телепортируетесь. А сейчас еще и темно, какие-то звуки, вот сейчас пока мы перекусы делали, там какие-то падения чего-то, какая-то хрень опять началась, но мы уже как-то лояльно к этому относились, потому что не хотели перебивать наш аппетит. Все-таки мы сюда же приехали снимать контент и покушать. Парни вон там, мы вот тут.
Мы вот тут, да? Мы разделились, короче, ребята, если что, у нас здесь рации. Что за звук? Это не они. Это не они, я тебе говорю. Ребят. Пацаны, у нас уже хуйня. Ребят. У нас уже звук был, топот. Пацаны, у нас уже звук. Какая-то хуйня топнула. Ой, да, в натуре мы, блядь. У вас тоже? Они убегают. Клянусь, какой-то топот. Вон они бегут. Бля, что за... Я не знаю, брат. Я не... Бля, Давид, идем. Какая-то хуйня топает, пацаны. Да стой. Тихо. Вот отсюда звук был. Вон там какой-то, вон до дверей. Ну не, пацаны, я уже, бля, хочу домой. Там Я тоже, коляска, блядь, Да, понимаешь? Там тоже... А, бля. Я думал, там тоже постель какая-то, типа, понял, на втором этаже там. Пацаны, это мох. Во, все, сегодня идем собирать лисички. Охотиться на лисички. Блять, долб... Знаете, в чем прикол, ребята? Как бы мы здесь уже были, да? Но по факту, вот мы когда туда ушли, уже звуки были не с той комнаты, а какой-то топот был с этой комнаты. Вот поэтому. Вот странно. А, это сверху капает. Это капнуло же? Вот это, ребята, по идее, самая запретная комната, потому что здесь, походу, какая-то электростанция, и она рабочая. Ее вот под свежий замок, видно, закрыли. И вон Вот табличка. сюда я, ну, типа, вообще, походу, не вариант заходить, потому что, ну, реально, ток, типа, просто что, умереть, ничего интересного здесь не будет. Но звук был вот этот самый страшный изначально, из-за которого мы испугались, он был именно здесь. Тут охранник. QR-код огромный, просто огромный. QR-код. Сними череп, да? Здесь кто-нибудь есть? Короче, ребята, мы не очканули, мы приехали сюда ночью. Я уже считаю, что это level up нашего контента. Если вам такая тема нравится, обязательно ставьте лайк. Давайте наберем 8000 лайков. И мы обязательно поедем еще в более крутые заброшки, потому что они у нас в городе есть. По слухам, есть одно заброшенное село, типа как дачные дома, короче, большие. Там прям несколько домов. Как заброшенный такой маленький городок, маленькое село. Поэтому, ребята, от вас реально только лайки, комментарии и подписки на канал. И мы все это сделаем. Сегодня мы хотели здесь подольше остаться. Сейчас примерно 12 ночи. Но из-за того, что дождь, мы все промокли, ноги просто ледяные. Дрова все сырые, мы не смогли сделать костер. То есть, по моим планам, мы должны были приехать, сделать костер, сесть там, поговорить просто, ну, как ночь провести, короче, и просто кайфануть. Но по факту мы просто мокрые, все вокруг сырое, мы уже замерзли. Поэтому ничего нового мы отсюда не узнаем. Вот кроме этого шума, который сейчас, вот прямо сейчас за моей спиной. Поэтому мы выдвигаемся домой. С вами был Самуил Пащан, команда наша с кайфом в цвет. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.